Короче, идем дальше. Это у нас 7, 4. Да, правильно. Правильно. Так, правильно. Тут все правильно. Тут все тоже правильно. Вот, правильно. Тут все. Все правильно. Давайте дальше посмотрим. А вот это уже, что я сегодня задавала, но это я уже сниму завтра, потому что сегодня уже... Короче, ладно. Сделаю в этой части. Короче, ладно. Все по 10. Правильно. Так, в смысле? Вот это... Короче, ладно. Минус. Ну, в принципе, все по домашнему. Всем пока.